Все, вы слушаете? Да, записываете? Да. Написано здесь. Пошел нахуй. Угу. Да. Егор, подскажите, пожалуйста, еще раз, я вас плохо слышу. Пошел нахуй написано. Еще раз, связь прерывается. Пошел нахуй. Еще раз, Егор, связь прерывается, я вас не слышу, Егор. Пошел нахуй написано. Алло, Егор, я тебя плохо слышу, алло. Да-да, пошел нахуй написано. Еще раз, Егор, ты супер тихо очень говоришь, я тебя плохо слышу, громче, громче. Пошел нахуй. Еще, давай, еще. Еще раз. Да, давай. Нет, вообще никому ничего не сообщал. Карта не утеряна, не украдена, находится при вас? Да, она вот передо мной. Угу. Ну да, совершал, конечно. Хорошо, хорошо, понял. Все, вы слушаете? Да, записываете? Да. Написано здесь. Пошел нахуй. Да. Егор, подскажите, пожалуйста, еще раз, я вас плохо слышу. Пошел нахуй написано. Еще раз, связь прерывается. Пошел нахуй. Еще раз, Егор, связь прерывается, я вас не слышу, Егор. Пошел нахуй написано. Алло, Егор, я тебя плохо слышу, алло. Да-да, пошел нахуй написано. Еще раз, Егор, ты супер тихо очень говоришь, я тебя плохо слышу, громче, громче. Пошел нахуй. Еще, давай, еще. Еще раз. Да, давай. Ладно, зачем ты занимаешься этим, а? Егор, давай громче, чего ты так тихо говоришь, я тебя не слышу. Да ладно, все ты слышишь. Ну? Что ну, номер карты надо. Нет, нафиг он мне нужен. А что надо? Ничего. Так поговорить хочешь со мной? Естественно. Как тебя зовут? Меня Сергей. Меня Егор зовут. А ты откуда звонишь? Ну, очень приятно. С Москвы. С Москвы, да, вы? Да. И что, много обманываете людей уже? Достаточно. Достаточно, да? И что, много ведутся? Да, достаточно много. Если так подумать, допустим, возьмем 1000 человек, из 1000 ведутся человек буквально 30-40, ну, может, 50. Нихера себе. Да, по 1200-300 точно с одного человека возьмем. Нормально. Вот если честно, знаешь, что хочу сказать? Я сейчас смотрю на Ютубе, как раз есть парень, он занимается эти разводы всякие, снимает. И как раз я его смотрю, и ты мне звонишь, представляешь? Ну, это отлично. Это судьба. В натуре, я тоже так думаю. Ладно, давай, дружище. Пошел нахуй. Еще, давай, еще. Еще раз. Да, давай.